окошке утром рано сел луч солнца золотой, а будильник хохотун вдруг затрясся всей душой. Спать так долго нехорошо. Хи-хи-хи, вставай скорей, утро ждет своих друзей. А китосик подтянулся, сладко-сладко улыбнулся. Лапки вверх и лапки вниз, будильник крикнул: соберись! А китосик засмеялся, на кроватке покачался, прыг с подушки, шлеп на пол и в припрыжку к умывальнику пошел. А китосик день встречает, всем улыбки раздает, а будильник хохотун новую песенку поет. Радость лучшая игра, добрых дел не сосчитать, если день с улыбки начать.